такие лодки существовали раньше? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. And I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back. But I will tell you, she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea. I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed. A surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it! I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended three of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. Так мы все-таки были доктором. А я думал, он наврал. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word again, from a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. Dr. Reed. Take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice. But yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Ну, конечно, вариантов не было. This is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. Ну, вроде даже очень неплохо, даже хорошо. Единственное, что графика слабовата. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Такая она, ну, более мультяшная, несерьезная. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rotor in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy? Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country. Вот, наконец-то нормально оделись. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Да, в переливании крови. Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't.
It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Вот. У нас уже все, пусть сейчас открытый мир. It's okay, Jonathan. I'll see you later. Отлично. I cannot enter. Мы в кои-то веки в здоровом районе. Охренеть, он убил его. Rotten old pristine. Each heart contains the seeds of life. Drink at this river. Try it all. Oh, come on, you bastard. I won't bite. Sir, please. Он назвал меня ублюдком. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you ass! Ё-моё! Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. Alright, alright, sorry. I am in pain here. Me guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Качество крови указывает на то, сколько единиц опыта вы получите, убив этого горожанина. Чем выше качество крови, тем больше опыта вы получите. Чтобы выпить кровь человека, сначала нужно загипнотизировать его и ввести подальше от посторонних глаз. Если ваш уровень гипноза равен уровню сопротивления жертвы или превосходит его, вы сможете получить контроль над его разумом. Красному пути. Короче, я его съем. Искушение крови. Нажмите А, чтобы объять Клея Кокса, или Б, отпустить его. Объяв его, вы получите много единиц опыта, но помните, это приведет к определенным последствиям. Чем больше вы знаете о горожанах, и чем больше вы собираете связанных с ними подсказок, тем больше полученный опыт. Туда нельзя. Хотя пошло, но все, я его съем. Fuck me. Fuck you. I'll kill you. I'll kill you. Район пострадает? Ладно. Еще музыка такая заиграла. 72-45. Но будет тратить больше выносливости. И ниже скорость атаки. Попробуем топорик. Как это будет выглядеть? To
to embrace its most intimate secrets. Such a burden, such a divine sin. А это, походу, голос нашего создателя, да? Чуть за него немного опыта дали, за этого чушку. Ну, ладно, буду знать, то что убивать не стоит людей. Ну, я это знал, но попробовать-то хотелось. Все-таки это часть обучения была. Сейчас 100% она нас о чем-нибудь попросит. Доктор, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night of my life. You delivered poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. Да нет у меня на самом деле вопросов. Все хорошо. Она вкусная. Вот, вот, за это вот 2000 опыта. Не то, что за этих пинчужек и убийц. Сейчас выяснится, что я какого-то очень, ну, хорошего человека замочил. Опять вступай в армию. Инфлюенса. Часто сопровождается пневмонией, и чтобы предотвратить распространение испанского гриппа, не выходить на улицу. Испанский грипп это чума или что это? Ладно, пошли по заданию. Я могу так очень долго бегать. Нельзя пройти. Привет, док. Good evening, sir. So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. Великий. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Actually, yes. We met once before at the Rockefeller University in New York. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Carell in his research. Какие-то годы, 19 век, да? He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Как больнички вообще? Pembroke Hospital situation? And please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment. It's more than enough. Да. Люди гораздо важнее. Вкусные люди. Are much more important to me than the building. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good, and others are not so good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Все, хватит. Ничего толкового с ним не услышим. Ну, что-то мне все равно подсказывает, что тут нужно много разговаривать, что вот эти вот подсказки, узнавать секреты о людях. Блин, жалко себя. А не можно узнать? Не, его даже нельзя о нем ничего узнать. Он не жилец, не вкусный. Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job.
Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. Пушка? I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. А это совпадение, то что черный парень торгует пушками. $315. А у меня вообще сколько денег? 99. Не густо. Обручальное кольцо. Скромное, но дорогое обручальное кольцо Клея Кокса. 17 шиллингов. Все, от часов мы избавились. Так. Масло. Винт. А винтик-то зачем? Просто может пригодиться для оружия дальнего боя. Ну, видимо, для создания боеприпасов. Ладно, пока хватит с тебя. Но звуковое сопровождение в игре, конечно, очень нравится. Надо будет его найти и выложить свою группу. Обязательно подписывайтесь туда. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. И пишите комментарии. Не кашляйте в общественных местах. Берегите свое и чужое здоровье. Плюясь и чихая и кашляя, вы распространяете инфлюенсу. Болезнь распространяется с капельками, вылетающими из носа и горла. Не кашляйте в общественных местах. Хреновое было время. Но мы-то вампиры. Эдакого болезнь перекосила. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, doctor. German shell took my pretty немецкий снаряд. Right это начало 20 века. But they still call me Thomas Elwood. После Первой мировой? Да вряд ли. Технически, хотя дробовики, револьверы. Ну револьверы, ну как у вас там? Да не будем у него смотреть, не так хреново. О, живой. Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is it? Oh, sir, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me say awful things to you, I'm afraid. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps. But who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. How do you feel, Mr. Hampton? Разговор вежливости. I feel exhausted. Beyond exhaustion, actually. William drank so much of my blood in his madness. I feel empty. You're in good hands here. Dr. Swansea is well versed in blood transfusion, and I'm sure he'll take the best care of you. Thank you, sir. I believe all I need is rest, and then I can go back to the people who need me. Have you made friends since you arrived? Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. I knew her when she lived by the docks. That poor woman had such a miserable life. You never came to see her here at Pembroke. Receiving visits when sick can be an important part of the healing process, you know. We're not just bodies. You're preaching to the converted now, Doctor. To be truly honest, I thought she was dead. She left the docks many months ago. Подробнее.
Почему тут социальный слой и порт? Ладно. Да, поговорим. Goodbye, Mr. Hampton. До свидания. We'll talk again later. Об использовании чеснока и деревянных кольев. Где это можно прочитать? Слабости вампиров. Мои дорогие братья, я должен привлечь ваше внимание к очень важному вопросу. Чеснок как средство защиты от вампиров. Давайте на чистоту. Чеснок никогда не защитит вас от этих существ. Даже самый свежий, ядреный и пахучий чеснок абсолютно бесполезен в качестве средства защиты. Ущерб, нанесенный романом Брэма Стокера, невозможно преувеличить. Да, конечно, славяне кладут в гробы дольку чеснока. Да, разумеется, жители Санторини решают чеснок, вешают чеснок из окна. Ой, на окна. Об этом острове можно написать очень много. И я надеюсь когда-нибудь вернуться туда, и чтобы еще больше изучить его оккультные традиции. Но чеснок служит не для защиты живых от дьявола. Он напоминает мертвецам о том, что люди знают об их злокозненных намерениях. Это просто символ, ни больше, ни меньше. Так что, пожалуйста, ради бога, носите чеснок, демонстрируйте чеснок, вешайте чеснок и говорите теням, что вам не страшно. Но если вам нужна защита от сверхъестественных сил, то придется углубиться в забытые тайны оккультных традиций. Потому что, братья мои, правда такова, чеснок не прогоняет вампиров, однако им вредят любые свежие растения. Тела вампиров словно бы не могут выносить присутствие элементов флоры. Я видел, как разъяренный вульп бежал, получив удар розой. Да, простой розой. Я был свидетелем того, как агрессивный Экон упал на землю и молил о пощаде. Экон, что это за монстры? Так, когда его ударили деревянным колышком. Я не знаю, почему этот метод столь эффективен, и отдал бы левую руку за разгадку этой тайны. Однако факт остается фактом. Вампиры обладают повышенной чувствительностью к свежим растениям. Бой с тенями и как и почему. Я ящеру прочитал, а не Ашер. Столтри. Глава братства Святого Павла. Огонь и солнце. Ну понятно. Огонь и солнце нам вредит очень сильно. Так, опа-опа, маленькая бутылка. Ладно, надо двигаться по сюжету на второй этаж. Док. Все они неизвестны, но я ее чувствую. Сколько крови. И операционная. Старая пила, она сильнее. Скорость атаки 15. Нет. Отстой. Карта пациента Элвуда. Мужчина 28 лет. Состояние выздоравливает. Дата поступления 16 сентября. Теперь мы его съедим, раз он выздоравливает. It's locked, all right. This must be the place. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows, a kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. Я никогда не понимал, зачем делают два умывальника. Для меня до сих пор загадка. Статья об Эконах. Это редкая возможность, даже привилегия, сблизиться с вампирами и наблюдать за их физиологическими и психологическими особенностями с научной, рациональной точки зрения. Вот некоторые удивительные способности, которые я наблюдал за последние 10 лет в ходе общения с вампирами и Эконами. Как они себя называют? А, вампирами или эконами, то есть
Вампир — это ячейка на сверхъестественную скорость. Вампир может действовать и двигаться так же, как и смертный. Но опытный глаз подметит, что все чувства у них обострены, а реакция гораздо быстрее, чем у любого смертного. В некоторых случаях тревога, удивление, необходимость бежать. Я видел, как вампир двигался так быстро, словно исчезал и внезапно появлялся где-то еще. Когда вампиры действуют так быстро, человеческий глаз не может за этим уследить. Но это не телепортация и не дематериализация, это всего лишь сверхъестественная скорость. Эта способность позволяет вампирам, словно кошкам, бегать, уклоняться и прыгать дальше и быстрее, чем это делаем мы. Кроме того, я заметил, что такая скорость их утомляет. Физические ограничения действуют на них. Так, гипноз. Одна из самых мощных способностей вампира. Это возможность подчинить себе смертного. Я называю это свойство гипноз. Локализаторы, ну вы чё? Но оно не имеет ничего общего со способностью смертных изменять психическое состояние подопытного. Вампир может подчинить смертного своей воле и даже сломать его психику. Один вампир, с которым я беседовал, даже сказал, что чем сильнее сопротивляется жертва, тем более долговременным является урон. Словно вампир в буквальном смысле слова раскалывает разум цели. Тот же вампир объяснил мне, что на овладевание данной способностью требуется время, и что результаты воздействия бывают самыми разными. Вампир может внушить ложное воспоминание, стереть болезненное. Возможности поистине безграничные, что и пугает. Чутье на кровь. Это, возможно, самая жуткая способность вампиров, поскольку именно она является причиной множества трагедий как для них, так и для нас. Вампиры жаждут крови. Они должны проявить неимоверную силу воли, чтобы сдержаться и не выпить всю кровь, которая находится в поле их зрения. Кровь нужна им для того, чтобы существовать и пользоваться своими сверхъестественными способностями. Голодный вампир может быть очень слабым, хотя ему и не грозит смерть от голода или жажды. Эта жажда – вот причина того, что кровь так возбуждает вампиров. Один вампир признался, что запах крови так силен, а ее привлекательность так велика, что иногда ослепляет его. Если вампир сосредоточился, то он почти может увидеть кровь в живых телах за стенами, на якобы чистом оружии. Тот же вампир говорил, что видит чистая ли кровь у смертного. Или он болен, а в некоторых случаях даже может обнаруживать наличие в комнате зараженных предметов. Если это правда, то данная способность обладает просто невероятной ценностью для врачей. Да, мы незаменимый врач. The flower's dying. It needs water. Ну, налей воды-то. Вот ведерко. Сними ведро. О, деньги. The flower's dying. It needs water. Ё-моё. И личное поглощение крови позволяет поглощать кровь, когда оружие наносит. Ух ты. Как применить? Чего? А, только так? Ну давай. Во. Так. Ну, значит, все пока что. До 200. Ну давай, конечно. А, ну да, улучшил. И что? Так, стоп. Вот рабочий стол. А, вот анализ крови. Что мы получили? Слабая сыворотка регенерации. William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me.
I must keep on searching. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time now. Да, и в этом большой плюс вампира. Они бессмертны. Ну, выгляжу я, конечно, паршивенько. Жилы торчат. Укус повышает урон от укуса в бою на 100%. Ну, укус это такое. А вот выносливость увеличить не помешает. Очень быстро устает. Аутофагия. Могу улучшить еще. Вы расходуете свою собственную кровь, а мгновенно восполните здоровье. Свертывание. Вы останавливаете кровь в венах цели, делая ее беззащитной. Ух ты. Кровавый барьер. Вы создаете невидимый барьер, который получает урон от оружия ближнего боя, пока не исчезнет или не будет уничтожен. Пикирование. Вы совершаете сверхъестественный прыжок к цели и наносите урон во время приземления. Теневая завеса. Переключение. Вы расходуете выносливость, чтобы раствориться во тьме и стать невидимым для большинства врагов. Расход выносливости увеличится, если вы двигаетесь. Вы выйдете из тени, если нанесете удар, уклонитесь или израсходуете запас выносливости. Ага. Ну, в общем, мне вот эти вот два нравятся. Но они, конечно, стоят дороже. Всего 2 метра. Ну, поехали дальше.